Запорожье, Ассоциация экологического В 2000 году делегация Украины с Сашей Багина, ездила в Польшу. И один из вопросов, который там рассматривался, это финансовые взаимодействия органов власти и общественных организаций. Суть заключается в следующем, это будет предложение, мы это предложение внесли тогда сразу, помню, у нас Запорожье, но сказали, что нормативно это нереально. А суть очень простая, что, например, вот в Кракове, мы были, там, в Варшаве и в других городах, органы власти из своего бюджета городского, там, и в основном выделяют определенный процент, я не знаю сколько, для деятельности именно общественных организаций. Ну, на тот момент это был миллион, миллион злотых, это был, это был 2000 год. И в процессе обсуждения этого вопроса они э, с удовлетворением высказывались следующим образом, что общественные организации настолько скрупулезно распределяют эти деньги и настолько, э, как сказать, э, контролируют расходы Там самим общественным организациям. И тут они уже друг друга не обманывают. То есть законодательно в бюджете, там, то или иного регионального подразделения, выделяется сумма, причем достаточно неплохая. Создается совет общественных организаций, там, в которые входят представители органов области которые сами распределяют эти деньги. И потом очень жестко сами же спрашивают за использование этих денег. И они сказали, что результативность подобной деятельности была, ну, сразу, так сказать, поднялась на сотни процентов. И, в общем, они еще в 2000 году рекомендовали. Вот есть такое предложение при планирование бюджетов, национальных и так далее, вот предусмотреть. Ребята, я прошу прощения, я категорически против внесения такой рекомендации. Такое классное дело общественные советы. Сколько лет экологическая общественность была в них объединена, и где-то работали, где-то не работали, где-то хорошо работали. Когда это стало кабинета, постановлением Кабинета Министров, что из этого получилось? У нас в Николаеве со со участвовали в создании совета кто угодно, кроме экологических организаций. Я Саша, знаю, подожди. И вот это вот, если мы сейчас порекомендуем такое, можете не сомневаться, я не знаю, как другие пункты, а вот этот пункт, он будет поддержан. И вот эти советы вы в жизни не проконтролируете. У нас в Николаеве сейчас из, из городского экологического фонда и областного выделяются деньги общественным организациям, например, скаутам. Типа они тоже занимаются экологической деятельностью, которую никто не видит, ну вот, вот так вот. Да, вот речь как раз о том, что да, выделяется, но кто это контролирует и кто это видит. А с чему вы решили, что вас допустят к контроль? Так речь как раз идет, чтобы было наоборот. Нет. Дайте сюда. Я, я залазил в Костове, но... По образу и подобию Запорожья. Назва проблеми, проблем, як говорить Сергій Михайлович, це державний регіональний проєктно-вишукувальний інститут Дніпро-Дніпроводгоск, Дніпропетровськ, директор Гринюк Володимир Іванович. Розроблений ними проєкт відновлення гідрологічного режиму на межі, Полтавськ на межі Полтавської і Дніпропетровської областей, вже згаданий на 7,5 мільйонів освоєно, ну, там я дав записку, де пане Олександр. Два з хвостиком, як кажуть. Для того значить, Полтавщина зібрала гроші полтавські фермери, там був створений фонд, і вони забажали значить, терміново провести її могоріль під своїм берегом біля Шедієв. Тут буквально 15 листопада ці 150 тисяч перераховані. Цей проєкт відновлення забути. Повністю, всупереч ньому, значить, не проривши ще три кілометри заплановані, підняли воду, Михайлівку залишили без води 8 кілометрів, загибель риби всього живого, три тижні не було стоку в орелі. Три тижні екологічна катастрофа. Розумієте? Тобто вони під приводом фінансової оцих вливань зробили проєкт на зустріч всупереч своєму існуючому проєкту. Дякую.